got bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Счастье принесет новый мир, окно открыто, окно грустит.
Happy New Year! Happy New Year! Novo ano! Happy New Year! Happy New Year! Новым годом! Happy New Year! Happy New Year! Новым годом! Уважаемые телезрители! Здравствуйте, дорогие друзья! Итак, наступил новый 1916 год. Но если считать Олег по календарям, то Новый год вступит в свои права только 2 февраля. А китайский Новый год у нас 8 февраля. Дело в том, что неважно, какого числа и на какой планете настанет Новый год, на нашей планете он уже наступил. Год обезьянки. А что обезьянка любит, то и должно быть у вас на столах. Вот вы сейчас посмотрите и подумайте, этим ли вы питаетесь в Новый год? Настроение. У нас тут вообще как в Кремлевском дворце, убранство, камеры нас слушают, видят, снимают. Значит, мы подготовили с вами новогодний небольшой огонек нашими силами, и сегодня у нас в гостях ансамбль «Балалайка». Мы с ансамбля «Балалайка» это и начнем. А потом вторым, после короткого антракта, выходим мы. Все, спасибо, приятного аппетита. Дорогие друзья, перед тем, как мы начнем нашу музыкальную программу в нашем «Голубом огоньке», придут Дед Мороз и Снегурочка. Приготовьтесь и встретьте их. А вот и они! В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и лето стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка, серенький, под елочкой скакал. Порой волк, сердитый волк, рысой пробегал. И вот она нарядная на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишка принесла. Здравствуйте, дорогие вы наши! Как же мы к вам
Торопились, спешили, думали, хоть у вас тут прохладно. А у вас тоже дожди. А ехали мы из Дальнего Севера, чтобы поздравить всех вас с наступающим Новым годом! Хотим пожелать вам в наступающем году, чтоб чувствовали вы себя как никогда. Здорово! Чтоб все мечты ваши сбыли. Чтобы было здоровье, счастье и благодать в ваших домах. А главное желаем чего, дедулечка? Здоровья! И еще, мы же волшебные. Мы приготовили к вам музыкально-танцевальный подарок. И сейчас мы перевоплотимся и покажем вам концерт танцев народов мира. И мы пошли с дедулечкой одеваться. Ждите нас в другом облике. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Для вас будут звучать новогодние песни. Хотите, подпевайте дружно. Мы все знаем эти песни. Следующий номер нашей программы будет какой-то сюрприз для вас. Ну а сейчас снег кружится, летает, летает. Припев подпевайте. Такого снегопада, такого снегопада давно не знали здешние места. А снег не знал и папа, а снег не знал и папа. Зима была прекрасна, прекрасна и чиста. Поем. Снег кружится, летает, летает. И поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Снег кружится, летает, летает. И поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. На выпавший, на белый и несмелый, на твой похожий след снег кружится, летает, летает. И поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Раскинутся просторы, раскинутся просторы до самой дальней утренней звезды. И верю я, что скоро, и верю я, что скоро по снегу доберутся ко мне твои следы. Снег кружится, летает, летает. И поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя, все, что было до тебя. Браво!
браво, замечательно выступает наш хор. С места, со своих столиков. Взгляни со мной на этот снег. Он чист, как тот, о чем молчу, о чем сказать хочу. Мне любовь мою принес, наверное, добрый Дед Мороз. Когда в окно с тобой смотрю, я снег благодарю. А снег идет, и все мерцает и плывет за то, что ты в моей судьбе. Спасибо, снег, тебе за то, что ты в моей судьбе. Спасибо, снег, тебе.
Снежные хлопья садятся чуть слышно, может быть, снова цветет наша вишня. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись, может быть, лебеди в зиму вернулись. Белые крылья, белые крылья, полет неземной. Мы ведь любили друг друга весной. Может быть, вьюга устала кружиться, может быть, это не вьюга, а птица. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись. Может быть, лебеди в зиму вернулись. Белые крылья, полет неземной. Мы ведь любили друг друга весной. Это трудно лететь против ветра, как это трудно еще раз поверить. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись. Может быть, лебеди зиму вернулись. Белые крылья, полет неземной. Мы ведь любили друг друга весной. Мы ведь любили друг друга весной.
к вам на коленку. Замечательные артисты, вашему вниманию предлагается мелодия, а потом и сама песня «God Bless America». Я думаю, что никто не против, правда? America, land that I love, stand beside her and guide her through the night with the light from above. From the mountains to the prairies, to the ocean wide with foam. God bless America, my home, sweet home. God bless America, my home, sweet home. Поем вместе. From the mountains to the prairies, to the ocean, white with foam. God bless America, my home, sweet home. God bless.
we got my home sweet home. Друзья, наша встреча продолжается, и наша вторая часть будет исполнена то, что мы репетировали, и то, что мы с вами умеем прекрасно делать. У нас не только есть свои писатели, но и свои поэты. Я приглашаю Галочку для приветствия и для начала нашей части «Голубого огонька». Новый год – это праздник семейный. Собираемся вместе всегда пожелать всем любви бесконечной и, конечно, всех благ и добра навсегда. Что хотим мы в возрасте нашем? Чтобы мысли сплетались в стройную речь, чтобы горло не сжимало кашлем, чтобы дети и внуки дарили добрую весть. Всем пожелаем держаться стойко в новом наступающем году, а всем превратностям судьбы сопротивляться бойко, быть долгожителями в собственном роду. Надежда — главная опора жизни. Нам далеко еще до тризны. Мы будем жить и веселиться,
Если надо, то напиться шампанского или крепкого вина. Пусть будет пуст бокал, выпитым до дна. Здоровья, счастья всем сполна. Пусть с радостью встречает нас всегда второй наш дом и вся его семья. С Новым годом, дорогие, милые друзья! Ой, работает, да? Спасибо большое. Скажите мне, пожалуйста, а вот как вы думаете, выходить на улицу из дома без чего нельзя? Без хорошего настроения. И Аида сейчас нам это подтвердит. Выйдите из дома, если вам не в радость солнечный денек, пусть вам улыбнется, как своей знакомой, с вами вовсе незнакомый встречный паренек. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас. Если вдруг любимый вас поссорит случай, часто тот, кто любит, ссорится зазря. Вы в глаза друг другу поглядите лучше, лучше всяких слов порою взгляды говорят. И улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас. Если вдруг любимый вас поссорит случай, часто тот, кто любит, ссорится зазря. Вы в глаза друг другу поглядите лучше, лучше всяких слов порою взгляды говорят. И улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас. Спасибо большое. А вот скажите, вы знаете, где живет зима, которая у нас никак в Нью-Йорке не наступит? Где же она живет? Как ее отыскать? Куда нам сходить за ней, а? В лес сходить, на опушку. Second home зима, здесь нет зимы. Здесь только хорошее настроение. А вот зиму мы отправим Сонечку. Учили
бьется порог, всюду ини, а за синий-синий. Ходила на охоту, копала серебро, на тонкий месяц хрустальное ядро. Деревьям шубы шила, Татьяны путь, а после в лес спешила, чтоб избушке отдохнуть. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как пойдешь за порог, всюду ини, а из окон ворот синий-синий. Кучая за шершавой стеной тьма колючая, как пойдешь за порог, всюду ини, а из окон ворот синий-синий. Браво, спасибо! Спасибо! А вот если бы сейчас с вами вспомним, как мы встречали Новый год с нашими мамами, бабушками, в ресторан не ходили, дома были накрыты столы, стояли пироги, пахло елкой. Наши родители выпивали немножечко, а потом пели песни и танцевали. Давайте же и сейчас в нашем доме, потому что мы у себя в доме, хоть он считается вторым, но он первый. Давайте и мы танцевать. Итак, русский танец. Эх, полным-полна коробушка, есть и ситец, и парча. Пожалей, душа, за зновушка молодецкого плеча. Пожалей, душа, за зновушка молодецкого плеча. Выйду, выйду в рожь высокую там, до ночки погожу, как увижу черноокую, все товары разложу. Как увижу черноокую, все товары разложу. Цены сам платил немалые, не торгуйся, не скупись. Поставляй-ка губки алые ближе к молодцу садись. Поставляй-ка губки алые ближе к молодцу садись. Как тебе бережно торгуется, все боится передать. Паре семицей целуется, просит цену набавлять. Паре семицей целуется, просит цену набавлять. Бис, браво! Браво, остановись! Остановись! О! Тишина, пожалуйста. Пожалуйста, вы знаете такую примету народную, она существует все века. Если ты в новом году, перед Новым годом не отдала все долги, то это нехорошо. Надо отдать все долги, любые, какие бы ни были. Взял ли ты деньги, взял ли ты кофточку, машину, взял ли ты чужую жену, отдай. Но иногда, вы знаете, вот... А вот мужу тоже надо отдать, но
Вы знаете, вот у меня тут голову вскружило, я одного паренька одолжила. Новый год наступил, а отдать забыла. После ветреной зимы, после вьюги, я взяла тебя взаймы у подруги. У подруги я тебя одолжила и головушку твою закружила. Обещала, что верну непременно, но во мне произошла перемена. Одолжила, одолжила твою голову вскружила, и вернуть тебя забыла. Но со мной беда случилась, но со мной беда случилась. Я сама в тебя влюбилась, я влюбилась, забыла, что тебя я одолжила. Я взяла тебя взаймы на неделю, семь дней давным-давно пролетели. Раньше, помнишь, я долги отмахала, с тобой забыла, что обещала, а с тобой забыла, что на свете отвернуть теперь тебя, кто в ответе. Одолжила, одолжила твою голову скружила, и вернуть тебя божила. Но со мной беда случилась. Прошу прощения. Отлично. Нет. Нормально. Один куплет нормально. Друзья, у нас задействованы в основном у нас женщины, но у нас мужчины тоже есть, и поющие, и танцующие, и очень хорошо имитирующие всякие сценки. Я приглашаю сюда Мишу. Миш, пожалуйста. Потише, пожалуйста, девочки. Мишенька, пожалуйста. Я сейчас спою все песни сразу, которые я помню еще с детства. Если бы я не пил вино, я б засох давным-давно на лишь солдатскую кружку и реки полные вина. Налей бокалы, полней бокалы, пьем за Ереван, выпьем за Баку, за Тбилиси пьем. В глазах у него помутилось, пой песню, пой, за веселый хмелей. Куда ведешь, тропинка милая, веришь, не веришь, стало в поселке темней. Шумел камыш, деревья гнулись. И здесь, на этом перекрестке, ты ждешь меня, хорошая моя. Зачем тебя я, милый мой, узнала? Уходи, не проклиная, мы простимся на мосту. Жена найдет
себе другого. Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Ой. Не отдай друг, необычайный цветным узором. Земля и небо вспыхивает друг. Вот так, веселье час, и боль разлуки хочу делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Мы так близки, что слов не нужно и повторять друг другу вновь, что наша встреча и наша дружба сильнее страсти и больше, чем любовь. Веселье час придет нам снова, ранен мы. И вот тогда, тогда дадим друг другу слово, что будем вместе навсегда. Веселье час придет нам снова, ранен мы. И вот тогда, тогда дадим друг другу слово, что будем вместе, вместе навсегда. Молодец, браво, молодец, молодец. Я уже сказала, что у нас есть свои поэты. Вот я приглашаю сюда Греточку, которая написала стихотворение буквально... Да, пожалуйста, иди сюда. Написала буквально перед вот Новым годом, и она сейчас вам его прочитает. Не судите строго, в то же время слушайте внимательно. Там очень такие нежные чувства затронуты. Но сначала я хочу спросить всех. Чего не хватает до сих пор зиме? Снега. Что? Снега. Снега, правильно. Поближе. Да, сейчас. Раз, два, три. Все хорошо. Да тихо, пожалуйста. Так, Греточка, читай микрофон. Задавала вопрос. Ах, метель какая! Просто черт возьми! Забивает крышу белыми гвоздьми. Только мне не спится. И в моей судьбе непутевым сердцем я прибит к тебе. На глаза снежинки опускаются и, слетая, тают, как слеза. Сквозь пургу я вижу, улыбаются милые знакомые глаза. Но курсанта ветры бьют жестокие. Ничего, он ветром даже рад. Милая, любимая, далекая, как горит твой нежный взгляд. Спасибо. Браво, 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 браво. А вы сейчас все смотрите передачи по телевидению, и главная сцена, и точь-точь, и голос. И многие, конечно,
пытаются перепеть Пугачёву. Но немногим это удается. Основное внимание на свой внешний вид они акцентируют, а вот удается не всем. У нас есть люди, которым удается это сделать. И маэстро посадить в девятый ряд, и оркестр заставить слушать. Наша Маргарита. Зари свет и снова я смотрю на сцену отрешенно. Рук волшебный всплеск и замер, целый мир завороженно. Вы так высоко парите, здесь меня внизу не замечая. Но я к вам пришла, простите, потому что только вас люблю. Хотя бы раз, всего лишь раз, на миг взгляните из оркестра. Я в восьмом ряду, в восьмом ряду, меня узнаете, мой маэстро. Пусть мы далеки, как рампы, свет нас разделяет, но у нас одна, да-да, одна, святая к музыке любовь. Свою игру начните, я знаю, чудо повторится. Если б знали вы, учитель, как вам верит ваша ученица. Я ищу у вас спасения и мечтаю, сидя в этом зале, вместе с вами быть на сцене, вместе с вами музыке служить. Хотя бы раз, всего лишь раз, на миг забудьте об оркестре. Я в восьмом ряду, все тот же ряд и то же место. Пусть мы далеки, и рампы свет нас разлучает, но у нас одна, да-да, одна, святая к музыке любовь. Я для вас была лишь тенью, но сейчас я вырвалась из плена. Прочь тревоги, прочь сомнения, я стою теперь на этой сцене. Зал стою, смотрю и вижу, взгляд ваш бесконечно удивленный. Сколько лет прошло, но ближе стали мы маэстро мне с тех пор. Он пришел мой час, мой звездный час, играю я для вас, маэстро. Вы в восьмом ряду, в восьмом ряду, все тот же ряд и то же место. Пусть мы далеки, и рампы свет нас разлучает, но у нас одна, да-да, одна, святая к музыке любовь. Да, да-да, одна, всего одна, святая к музыке любовь. И опять же нас хочет поздравить с хорошим Новым годом мужчина, наш золотой фонд, Second Home. Семен, пожалуйста. Он всегда на всех праздниках нас поздравляет, не оставляет никого без внимания.
и в дни рождения, и в праздники, и в какие-то хорошие события. А мы надеемся, что у нас будут хорошие в новом году события. Только хорошие. Добрый день, уважаемые сотрудники Second Home и все наши клиенты. Клиенты Second Home. Я хочу от себя и от моей супруги Раи поздравить всех с наступающим новым 2016 годом. Желаю всем отличного здоровья, веселого настроения и исполнения всех желаний. Мы с Раей уже ходим сюда 3 года. И Рая посещала кружок «Умелые руки», где научилась вышивать на пластмассе. Рисовать она, конечно, не умеет, но как фантазия ее позволила, так она нарисовала и за несколько вечеров для Second Home и для всех нас вышила вот такое вот поздравление, что я и передаю Second Home от ее имени. Она сегодня не посещает. Ну и всех сотрудников, без исключения Second Home, хочу поблагодарить за то, что у них хватает терпения работать со всеми нами и относиться буквально к каждому с огромным уважением, теплом и уважением. Будьте все здоровы и счастливы! С Новым годом! Спасибо. Потом вы будете рассматривать. Дай сюда. Сенечка, у нас идет запись. Спасибо большое, Сеня. Спасибо большое. Спасибо. Итак, друзья, в Новый год, я уже говорю, мы берем все хорошее. Самое главное, мы берем улыбку. И потом мы не берем ни плохого настроения, ни тех бед, которые с нами случаются. Мы стараемся очень жить в этом году дружно. Обезьянка нас будет мирить. И я так думаю, что давно известные слова песни, они всегда актуальны в любой год. Аиночек, пожалуйста. Я вам песенку спою про 5 минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету. Я дарю вам песню эту, эту песенку про 5 минут. 5 минут, 5 минут. Бой часов раздастся вскоре. 5 минут, 5 минут. Помиритесь те, кто в ссоре. 5 минут, 5 минут разобраться, если строго. Доживите 5 минут, можно сделать очень много. 5 минут, 5 минут. Доживите 5 минут, можно сделать очень много. 5 минут решают люди иногда. Не жениться ни за что и никогда. Но бывает, что минута все меняет очень круто. Все меняет раз и навсегда. Новый год настает. Пожелать хочу вам счастья. Вот сидит паренек. Без 5 минут он мастер. Без 5, без 5. Но ведь 5 минут немного. Он на правильном пути. Хороша его дорога. 5 минут, 5 минут. Он на правильном пути, хороша его дорога. Пусть подхватят эту песню там и тут, эту песенку мою про 5 минут. Но пока я песню пела, 5 минут уж пролетело. 5 минут, часы 12 бьют. Thank you.
пять минут, с Новым годом, с новым счастьем. Пять минут, с Новым годом, с новым счастьем. Спасибо, дорогие друзья! Спасибо всем, кто сегодня в этом зале. Жаль, кто, если кто-то пропустил сегодняшний наш новогодний вечер. Итак, с Новым вас годом, с новыми улыбками, новыми друзьями. Не забывайте прежних друзей. Любите своих детей, очень сильно любите. Потому что это наше с вами продолжение. Это наша кровь, это наша душа и наше сердце. Будьте счастливы! С Новым годом! Саша, иди сюда на минуточку ко мне. Так, писатели, пожалуйста, соберитесь в одно место. Ася, Маргарита, писатели, кто там еще книги писал? В одно место соберитесь, чтобы я сразу сняла. Какое место? Ну, давайте первое. Не надо первое, второе. Вот здесь не начну, я просто скажу. Поехали. Вот как я и обещала, я хочу вас познакомить с нашими писателями, у которых вышла книга, да-да, вышла книга, при помощи Second Home. И в прошедшем году, девочки, я думаю, что это было для вас самое важное событие. Могли бы вы когда представить другой стране, что это будет? Я хочу сказать прежде всего большое спасибо Богу, Америке, что мы здесь. Спасибо нашему Second Home, который стал нам родным и близким. Эту книгу, это история моей семьи, написала много лет назад, еще мама была. Но ты ее не издавала? Не издавала, и в мыслях не было. Это такой подарок Новому году, не только мне. Это моим всем детям, будущим внукам и будущим правнукам. Это так приятно, когда они возьмут руки и узнают хоть что-нибудь о наших корнях. Конечно. Спасибо большое за все. Галочка, ты прошла войну. Я писала, конечно, о своей жизни. Мне сын говорит давно. Напиши, а то мы ничего не знаем о тебе. Напиши все подробно. Я не могла собраться. А тут как раз такая Акадия. Это просто чудо, что нам так повезло. Асенька, а у тебя какое самое знаменательное событие было в прошедшем году? То, что мне удалось написать на своей книге. Она, правда, небольшая, хотя жизнь очень длинная, но немножко небольшая получилась. Я давно хотела их познакомить с жизнью бабушек, прабабушек. И уже моя внучка... Ты все это помнила, да? Да, я помнила рассказы моей мамы, и моя внучка уже начала читать. На русском языке? Да, поскольку они в школе не читали. Дорогие мои подруги, с праздником вас, с Новым годом! Я желаю, чтобы вас всегда блестели так глаза, в любом возрасте. Взаимно. Будьте счастливы. Спасибо большое. Спасибо. Стоп. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingle.